Привет, друзья! Наш сегодняшний герой из обоймы молодых и дерзких пропагандистов. Не вот этих надоевших там стариков типа Киселева и Соловьева, а бодрых и волнующих своими противоречивыми выпадами. Зовут его Стас Ай как прост. Но почему этот человек должен нас с вами волновать? Почему однажды он искренне посочувствовал Алексею Навальному? И почему мне тоже по-человечески жаль Стаса? Стас Ай как просто за свои 35 лет попробовал себя, если не во всем, то во многом. Но, кажется, так и не определился, кем хочет стать и с кем все-таки хочет быть. Конечно, нет ничего плохого в том, чтобы попробовать себя в разных ролях. Но вот плохо, когда эти пробы не двигают тебя вперед, а наоборот, опускают на дно. Меня зовут Павел Коныгин, и вы смотрите разборы на канале «Продолжение следует». И сегодня у нас распаковка Стаса Ай как просто. Страстного зрителя нашего канала. Поговорим о его технических характеристиках и о том, как много он потребляет энергии и как долго еще сможет работать в таком режиме. Стас родился в 1989 году в подмосковном Красногорске. Его детство прошло, хотя иногда кажется, что оно совсем еще не прошло. Поэтому весь выпуск будет посвящен этому затянувшемуся этапу жизни Стаса Васильева. Итак, он закончил школу и устроился на митинский радиорынок в Москве. Это такой знаменитый рынок электроники. YouTube-канал, из-за которого Стас прославился, появился в 2013 году. И блог был посвящен обзору техники. И вот как он сам про него рассказывал. Меня очень напрягало, что большинство людей приходят за большие деньги, они покупают iPhone, но о нем вообще ничего не знают. И мне приходилось отвечать изо дня в день на одни и те же вопросы. И тогда я подумал, а почему бы мне не записать один раз в видеоформате, и когда человек ко мне приходит, а я ему такой: вот видеоинструкция на 5-7 минут. И вот сегодня Стас выпускает ролики, бывает, что уже и по 3 часа. Разница только в том, что теперь он уже рассказывает о вещах, в которых разбирается, не больше, чем покупатели айфонов на митинском радиорынке. Конечно же, нельзя не поговорить о новых мирных планах, о 30-дневном перемирии и, конечно же, об обсёре украинской армии в Курской области. Но в свое время в техноблогинге Стас реально преуспел. И в первую очередь благодаря тому, что нашел свою собственную манеру, был открытым и эмоциональным. Не пытался строить из себя заумного эксперта, а скорее воспринимался как хороший приятель. Такой простой парень, к которому всегда можно обратиться, если ты не знаешь, зачем эта кнопочка. И вот на момент блокировки его основного YouTube-канала в 2022 году у Стаса было почти 1,5 миллиона подписчиков. В 2018 году мир техноблогинга стал явно тесен для Стаса, и он стал перепридумывать то, что и так хорошо работало, то есть себя самого. Например, на его канале появилась рубрика «Стас бомбит». И вот бомбило у Стаса в первую очередь от продажных блогеров. Один из первых громких скандалов, который он устроил, все еще касался профильной темы. Объектом нападок был самый популярный российский техноблогер Вилсаком. Стас обвинил коллегу в том, что тот делает джинсу, то есть хвалит гаджеты за деньги. Ну а еще в том, что забирает себе рекламодателей и подговаривает их не сотрудничать с самим Стасом, из-за чего тот не досчитывается контрактов и, соответственно, денег. Одно из профильных изданий тогда разобралось в ситуации и фактически полностью оправдало Вилсакома. Ну а Стаса же, наоборот, уличили во лжи. Но Стас продолжает обвинять коллег в продажности и в некоторых случаях небезосновательно. Досталось, например, и известному блогеру Николаю Соболеву за то, что тот записывал ролики по заказу московской мэрии и вообще слишком часто менял позицию. Ну а потом Стас так сильно возненавидел стендапера Данилу Поперечного, что записал даже целый музыкальный альбом, посвященный дисам на этого комика. И, кстати, у Стаса была даже своя музыкальная группа, называется The Vepri, которую сложно назвать самостоятельным музыкальным проектом, потому что скорее это было такое мероприятие по поддержке собственного блога, а также медиасрачи, которые в нем возникают. В 2020 году Стас начал войну с мегапопулярным тогда Моргенштерном, посвятив ему 2-часовое видео, где, среди прочего, назвал Алишера кремлевским рэпером. И тут тоже невозможно не протянуть ниточку к сегодняшним реалиям, в которых Моргенштерн объявлен иноагентом, а Стас Васильев уже 3 года как в основном пуле госпропагандистов. Примерно так года до 21-го Стас, очевидно, был настроен критически к нынешней власти. Соловьева, к которому он позже попадет на работу, Стас называл пропагандистом и ужасным человеком. А о России, например, и это просто страшно даже сказать, высказывался как о фашистском государстве. Посмотрите, просто фильмы, которые у нас сейчас снимают, я про Россию говорю,
Почему мы побеждаем? Потому что мы русские. Почему мы то-то смогли? Потому что мы русские. Других причин никаких нет. И объясните мне, пожалуйста, что это, если не фашизм? Это он дал государству такую характеристику, когда рассуждал о засилии пропагандистского кино на экранах. И вот Стас начинает позиционировать свои взгляды как социалистические. Зовет в свои эфиры видных левых. И вот примерно тогда же, или даже чуть раньше, на поверхность постепенно стала вылезать другая сторона Стаса Васильева. Нет никаких доказательств тому, что Кремль уже тогда стал приплачивать перспективному блогеру. Но, видимо, будучи от природы всеядным, Стас начал наезжать и на тех, кто выступает против этого самого фашистского государства. И в частности, на Алексея Навального. На самом деле ситуация была довольно безобидная по нынешним временам. В одном из своих роликов Стас высмеял оппозиционера. Якобы тот похвастался, что прочел за время своей очередной отсидки в СИЗО 60 книг за 30 дней. Ну а потом выяснилось, что это сам Стас ошибся и приписал Навальному то, чего тот не говорил. И Навальный оставляет такой комментарий под этим видео. Какое же лживое, тупое трепло этот автор ролика. Я не буду тут давать оценку таким непарламентским выражениям. Как было, так было. Стас, справедливости ради, признал, что был неправ, но, судя по всему, обиделся крепко и даже пообещал выпустить некий ролик разоблачения на Навального. Правда, после отравления политика Стас отказался от этой идеи, потому что, цитата, «надо быть паскудой какой-то, чтобы присоединиться, когда гасит человек». И вот тут я с ним не могу не согласиться. Тут он реально прав. Ну, по крайней мере, в этом своем человеческом порыве, в эту конкретную минуту. Но тогда же, в начале 20-х, еще до войны, проявилась еще одна заметная черта характера Стаса «Ай как просто». И она тоже довольно незрелая, но в условиях фашистского государства далеко не безобидная. Стас «Ай как просто» очень любит ябедничать, ну или стучать, кому как нравится. И вот самая известная история произошла с блогером Юрием Хованским. Наверное, многие из вас помнят, что в 2021 году он находился под стражей за оправдание терроризма. И настучал на него тогда, пусть и не напрямую, именно Стас Васильев. В рамках очередного срача Стас где-то достал старое видео, на котором Хованский поет песню про теракт в Нордосте. Именно она послужила поводом для ареста Хованского, которого помучили в СИЗО, да, к счастью, потом отпустили, закрыв дело в связи с истечением срока давности. Ну ладно, окей, может, в тот раз Стас и не думал, что дело обернется таким серьезным образом. Но потом-то явно вошел во вкус. И вот ощущение, что Стасу понравилось, что его прежде бессмысленные перебранки вышли в офлайн и стали влиять на реальную жизнь. И реально заканчиваться плохо для людей. После начала большой войны он стучал уже на регулярной основе. Ну, например, Стас любит хвастаться тем, что именно по его наводке заблокировали канал скандального блогера Камикадзе Ди. А вот блогер Александр Штефанов считает, что именно после роликов Стаса его, Штефанова, и вызывали в Центр Э. На рэпера Лакимина Стас пожаловался Екатерине Мизулиной, объединившись с еще одним известным интернет-доносилой Поздняковым из «Мужского государства». И вот если прежде Стас еще как-то пытался смотреть на действительность под разными углами, ну опять же в рамках позиционирования себя героем, который идет против всех, то в феврале 22 года они окончательно сошли на нет. Вскоре после начала войны он отправился в оккупированный Донецк снимать там документалку «Донбасский дневник. Как я побывал на войне», с популярным тогда среди пропагандистов сюжетом о том, как 8 лет бомбили Донбасс. Документалка, откровенно говоря, получилась слабая, ну, с фактическими ошибками и довольно заметными искажениями. И более того, именно из-за этого фильма в конце 22 года YouTube заблокировал Стасу все его каналы. Но после этого Стас уходит на отечественные аналоги, которые уже через 2 месяца называет говном и заявляет о завершении карьеры. Но такой талант никак не мог просто так исчезнуть. И вот Стаса подбирают на центральном телевидении. Самое главное, что я ценю, это честность. Мне обещали никакой цензуры и инструменты вместе со связями, которые помогут мне сделать нечто кардинально новое и выше уровнем. Это будет уже настоящая журналистика. Итак, настоящую журналистику Стас ушел делать под крыло к Владимиру Соловьеву. Доброе утро. Ай, как просто начинать утро со Стасом. Ай, как просто. Здравствуйте, Станислав. Здравствуйте, Владимир Рудольфович, здрасте. Да ладно, прекращайте. Ну, какой Рудольфович? Мы коллеги, тем более я человек-мем. И вы делали прекрасные пародии на меня. Я с удовольствием к этому отношусь. Меня еще добавок спасибо, очень любим ваши эфиры. Спасибо, да. Скажите, вы когда-нибудь видели Соловьева таким счастливым папой? У Стаса появилась своя авторская передача в рамках канала Соловьев Лайв.
Но продержалась недолго, чуть больше полугода. Причина моего ухода только одна. Я хочу больше уделять времени своим документалкам, объяснил Васильев поклонникам в телеге. Но, кажется, реальная причина была все-таки в том, что Стас по своей необузданной блогерской природе с трудом мог умещаться в дозволенные на телевидении рамки. Ну, чего стоит, например, вот такой эпизод. У нас выращена интеллигенция творческая из детей, из идеалистов, которые как шарманку. Путин, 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 Путин. Уберите Путина, все будет хорошо. Путин, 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 Путин. Так я не думаю, что что-то кардинально изменится. Нет, с другой стороны, если Навальный, то там, конечно, сразу же уничтожение страны. И вот думаю, если бы в наушнике у Стаса был бы лично Соловьев, то мы бы услышали ор даже через гарнитуру. Видите, Соловьев уже как бы включается потихонечку. Я же не просто так на этой передаче, да? Итак, Стас накосячил, его отстранили от программы, но сам он заявил, что просто устал, но появляться на Соловьевском канале все же не прекратил. Его просто понизили до читающего новости и сильно ограничили как в свободе высказываний, так и в тайминге. Но даже в этих рамках Стас не смог удержать себя в руках и так пошутил про расстрел царской семьи, что чуть не был уволен. Жена Николая II все время искала магов и пророков для того, чтобы предсказать судьбу, или подлечить царевича, который с детства был очень болен. Кстати, я нахожу крайне ироничным, что его в итоге от болезни вылечили не гадалки, а большевики. Без шуток. Свинцом! Свинцом! Возмутились, конечно, абсолютно все. От Бориса Корчевникова до официальных представителей Русской Православной Церкви. Правда, Наталью Поклонскую, вот ту самую преданную фанатку семьи Николая II, так и не стригерила. Она была занята, видимо, более важными делами. Однако возмутился работодатель. Соловьев тогда отчитал Стаса, но увольнять не стал. Пожалел. И, кстати, про Бориса Корчевникова. На канале Сани Жуковой вышел новый разбор как раз про этого удивительного человека. Даже использовали мой любимый мем. Пожалуйста, посмотрите его. Ань, тебе отдельно спасибо. Но вернемся к нашей теме. Сегодня Стаса как просто обрел в российской пропагандистской среде не только папу, но и маму в лице Маргариты Симонян. На ее радио «Спутник» он упражняется с лета 24 года и по сегодняшний день. Надо сказать, аудитория Стаса чрезвычайно агрессивна. В комментариях в основном оскорбления. Но вот несмотря на оголтелую патриотичность, публика его явно недовольна делами в стране. Но, как и Стас, вместо рационального осмысления агрессирует на всех вокруг. Стас, конечно, хочет быть крутым и своенравным журналистом. Хочет дебатировать как умный и взрослый, хочет быть сложным и остроумным. И, возможно, по своему нраву и наивности он поверил, что вот с этими чудовищами вроде Симоняна и Соловьева можно на самом деле сотрудничать по своим правилам. И можно быть и хитрее, чем они. Да вот только чудовища эти в бизнесе давно, и они самые зубастые. И давно съели с костями всех, кто им мешал, и даже всех, кто им помогал. Ну и, в общем, так же они, видимо, поступят и со Стасом, когда он станет им не нужен. Стас такой трудный подросток, который ни с кем не может ужиться и никак не может определиться, где его место. Я даже подозреваю, что дело не только в хайпе и деньгах. Подозреваю, что где-то в глубине души ему, может быть, и правда не все равно, и он искренне хочет разобраться. Чтобы разобраться, что происходит с Россией и миром, надо, наверное, на секунду остановиться и разобраться сначала в самом себе и немного повзрослеть. Возможно, это не последняя и не окончательная метаморфоза, которая приключилась со Стасом Васильевым. Возможно, он еще 100 раз поменяет свое мнение и 100 раз искренне извинится и снова разочаруется в своем выборе. Ну и самое главное, что я припас на конец этого разбора. Сделан он в рамках несуществующего на самом деле батла между Стасом и мной. Васильев – давний зритель нашего канала. Привет, Стас. Мы как-то делали видео про блокаду Ленинграда и в нем задавались вопросом, какой ценой отстояли этот город советские войска и сталинская власть. И вот в ответ Стас разразился своим эксплейнером в 3 раза длиннее по времени. Было там и вот такое, например. Это надо быть по-настоящему независимым либеральным блогером. Вот этот самый кадр должен войти в учебники. В учебники по психиатрии, ведь это буквально горделивая поза больного шизофренией. Ну что, Стас, продолжение следует?